комнату И я к вашим услугам. Скоро наступит 25 час. Откроется врата Тартара и армия теней отвинется на свободу. Они начнут охоту за, за человеческими душами запотаять, проб и приближать тем самым к конец света. И главному герою понадобится наша без помощь, чтобы его поступки обратить в силу. доступную далеко не каждому, и он главный герой. Скоро появится. Интересно, каким будет финал Летра? Я уже думал, что ты не придешь. Вот контракт. Чтобы иметь возможность учиться здесь, пользоваться сверхъестественными способностями и спасать души людей, пиши свое имя. Не бойся, это подпись под тем, что ты и только ты отвечаешь за принятое решение. Ну что ж, начнем. Ловите, не так ли? Припоминаю, тебя зовут Арисар Аминат. Сейчас здесь опасно находиться, по всюду бродят тени. А вот и они. Попробуй, призови, ты что? И то вот надо оставать в сознании казаться со от своего я, отправить его в небытие. Но это получается далеко не у всех. Поэтому сам вызов происходит в доступной форме. Дай мне мудрость, как это конце дошло. ты смог дойти в вельветовую комнату. А это значит, что тебе доступен выбор персон. Наверняка тебя интересует, что такое персона. Что это за сила, способная одолеть тени и как ее управлять? Персона частица тебя самого, но она упрятана в глубинах подсознания. Ее надо оттуда извлечь. Сила персоны зависит от твоих поступков и характера. Можно совершенствовать разные стороны своей личности и призывать персону, подходящую для твоих целей. Сейчас тонато для тебя слишком силен. Ты не сможешь им управлять. Придет время, и он вернется к тебе свою будущую одноклассницу и тем самым наладили с ней дружеские отношения. И ваша новая персона – Сарасвати. Я Сарасвати. Я буду оберегать вас всем Ты всегда сможешь вернуться сюда. Где ты был? Мы думали, тебя забрали деньги. 25 пятый час наконец-то закончился. Ах да, мы не представились. Митсуру Кириджу. А я не Что это? Высшая математика? Думаешь, она изменит финал, к которому тебя приближает время? Или надеешься на спасительную силу дружбы? Скоро наступит 25 час. Отправляйся в билетовую комнату. Там тебя ждет кое-что поинтереснее. Значит не сможешь призвать персон. Вы здесь. А это означает, что впереди еще больше опасно. Поскольку вы прилежно учились и обзавелись новыми друзьями, к вам присоединится Питала. Жизнь здесь целую вечность, размышляя, пытаясь понять, что это такое, в чем мое отличие от других, что такое вы и что такое мой мастер. Вельветовая комната обрекает на это всех, кто бы сюда не вошел, но ответ не гарантирует никому. Если я выбрал того, чья сила превышает мою, то, возможно, мне откроется ответ на вопрос о моем бытие возможно, вам придется дать мне этот ответ. А как ли вы мечеть, со мной? Тогда мой ход. вернул спину. Те, кого ты считал союзниками, могут легко тебя предать. Так имеет ли значение, на чьей ты стороне? Имеет ли значение, кто ты и какой делаешь выбор? Бедная персона. Не повезло вам с хозяином. Он не верил ни в свои силы, ни в силу дружбу. Наверное, тяжело быть частью иллюзий такого слабого человека. До конца света еще есть время, и мы можем начать игру сначала.